Вітаю вас в ефірі першого національного проголовне програма, що робить події зрозумілішими. Так зване перемир'я на Донбасі за останню добу мало вигляд найбільш потужної за весь час атаки на донецький аеропорт і обстрілу міста щастя під Луганськом. Напередодні президент України пообіцяв відвідати Донецьк після місцевих виборів 7 грудня. На них мають обрати регіональну владу, які за спеціальним законом нададуть широкі повноваження. Як живуть у Донецьку зараз, як ведеться Донецьким, що виїхали з міста? Говоримо про це з нашими гостями. Оксана Єрмішина, куратор клубу для переселенців Київ, Схід, Діти, Геннадій Кобзар, Донецький підприємець. Вітаю вас! Ну, на початку хотілося почути. Вид вас, особисті истории. Когда вы вынуждены были покинуть город? как так сталося, основные причины, как ведеться вам сейчас, пане Оксан? Я уехала из Донецка в последний день летнего перемирия, 29 июня. Выехали всей семьей, ехали через Мариуполь с легендой, что мы едем в спортивный клуб, спортивный лагерь для детей, дети пловцы, для того, чтобы могли безопасно выехать. Приехали в Киев, мы уезжали уже навсегда. То есть мы понимали, что мы возвращаться не будем, как бы ни разворачивались события. Потому что до этого все, что предшествовало весенний, вот весенний период, он привел нас к мысли, что мы уезжаем и мы будем жить в другом городе Украины, где можно будет любить свою родину совершенно свободно. А там залишилось? помешкания, Конечно, там, там осталось все, мы ничего не брали, мы уезжали, вот у нас из вещей были ласты, трубки, лопатки для детей, купальники для детей, потому чтобы не привлекать внимание и не создавать на постах ДНР ощущение, что мы уезжаем навсегда. А были бы проблемы, да, если бы с собой... Забрали бы машину, конечно, речи. могли быть проблемы у мужа, он бы поехал копать окопы или еще чем-нибудь заниматься другим, менее интеллектуальным. Вот. Поэтому приехали в Киев, нам очень повезло, мы устроились, мы нашли квартиру, будучи в дороге. То есть мы ехали не зная куда, но мы приехали, обустроились. И когда стал вопрос о том, чем заниматься, ну, мне как матери, чем заниматься детям, я нашла клуб. И с первого дня попадания в этот клуб я стала там заниматься сначала просто волонтерством. Это клуб был для переселенцев, После для детей переселенцев. После этого я стала куратором клуба. И чем больше я живу в этом формате, тем больше я понимаю, что с переселенцами не просто нужно работать, а нужно работать глобально. Зараз докладнейше про да. это поговорим. Пане Геннадію, а наскільки вам легко було покинути Донецьк, коли це сталося, у вас був бізнес. Який бізнес? Чи легко було це все просто залишити, чи його вже і не було на той час? Ну, звісно, не легко. Хоча я бачив, чому це йде. І знаєте, як людям свойственно надіятися на Ну, Но... Я, наверное, еще с апреля месяца, просто так получилось, у меня ребенок попал в санаторий в Светогорск. Я весь апрель ездил мимо блокпостов господина Гиркина, вот, семь в одну сторону, семь в другую сторону. Смотрел на это все, видел все эти захваченные города, Краматорск, Славянск. И ну, в отличие от тех людей, может быть, которые постоянно сидели в самом Донецке, я прекрасно понимал, к чему котится. И не тешил себя иллюзиями. Месяца, наверное, два ходил по городу и мысленно прощался. Так это было такое медленное расставание. Я дождался, пока ребенок закончит 9 класс, сдаст экзамены. И 6 июня мы уехали. Я взял на фирме отпуск. Я топ-менеджер компании, IT-компании. Взял отпуск и перед этим два дня изучал, каким образом можно выехать мимо блокпостов, что нам в конце концов удалось, поэтому мне удалось вывести еще и машину вещей. На первое время нам хватало. Вот, и приехать в Киев. Сразу понимал, что э, та пропасть, которая пролегла в умах людей, которые там находятся, она не даст вернуться. Нам всем говорили, что АТО закончится через две недели, через месяц. Но я прекрасно понимал, что даже если военная часть закончится, и украинская армия освободит эти города быстро, я понимал, что невозможно будет жить так, как жили раньше. Потому что события разделили людей очень сильно. И невозможно просто-напросто жить рядом и делать вид, что ничего не случилось. Приехал в Киев, 9 июня по дороге заезжали к родственникам. Тоже был волонтером в этом же детском клубе Киевский Диты, который, наверное, пригрел всех детей-переселенцев, которые обосновались в самом городе Киеве. Вот. Ну, осталось там жилье, осталась собственность, осталась работа. Собственно, часть фирмы выехала в Киев, но то, чем я занимался, оно находится в Донецке. Ви сказали про безодню у поглядах, яка є між жителями одного міста. Вона утворилася, вона є зараз. Є одне з останніх опитувань, це робила Міжнародна фундація виборчих систем. 49% місцевих жителів хотіли б залишитися в складі України, 17 приєднатися до Росії. Що люди зараз думають про те, де має Донбас бути? Яким він має бути, е є план президента Порошенка? Е це є особливий режим місцевого самоврядування людям, які залишилися там, вам особисто такий статус потрібен зараз? Чи потрібні зовсім інші речі? Оксана, ну, ви розумієте, а, всі ось ці ось невнятні дії влади, я їх по-другому не назову. А, по поводу. А, Придание, не придание статуса переселенцам какого-то официального, а придание статуса региону официального. Мозгами мы, уехавшие оттуда, мы понимаем, что Украина полномасштабной войны с Россией не выдержит. Ни финансово, ни экономически, ни морально. Но э, то, что делает власть, э, лично для меня, это какие-то недодействия. Я не понимаю их смысла, я не понимаю, к чему они приведут, кроме того, что они э, вот эту вот пропасть между людьми э, не только увеличивают, но они еще и, э, когда эта трещина увеличивается, в этот раскол падают люди абсолютно про Что вы мне это есть Это частыни людей? Цей особливий статус не потрібен, а ну, частині людей його надзвичайно мало, бо вони а, хотіли б якої взагалі незалежності а, новоросії. Ви, ви розумієте, особливий статус регіону а, вибори в регіоні, де ходять ворожоні люди, не освобожденому регіоні. це взагалі річ така для мене непонятна, кому будуть передавати потом ці широкі повномочі. Бесу, Бате, кому именно? Вот, э, кому из них, кто войдет э, Ну, они же не будут балотоваться. Ну, да. кто вам сказал? Конечно, будут. Ну, почему и почему? А кто будет баллотироваться? Вот питание. Кто вот питание. А кто будет? Да. Вы знаете, как сейчас ходят люди в Донецке и во всех городах, которые захвачены? Помимо того, что они там, э, у них э, у многих проблемы с водой, они грязные, э, они не могут понять, что происходит, они дезориентированы, они ходят, не поднимая глаз. Потому что даже Взгляд на человека с автоматом может что-то спровоцировать, и люди вот у меня знакомые ездили туда, кто-то ехал за вещами, кто-то там живет. Они говорят об этом общем абсолютно давящем чувстве, когда люди идут сгорбленные, смотрят только под ноги и что бы ни происходило вокруг. Если взрыв, они начинают быстрее бежать. Если крики и кого-то бьют, они стараются тоже быстро уйти. Это не там не будет выборов. Геннадій, людям цим, які зараз залишилися в Донецьку, їм потрібен насамперед зараз не знаю, мир будь-якою ціною, не будь-якою ціною. Скажіть за цих людей. А про політику вони не думають. Чи є такі, які зараз там думають ще й про політику? Ну, люди різні, на самом деле, звісно, з цього вот законопроекту. Об особенности самоуправления. Самое главное, и то, что действительно нужно всем, это остановка военных действий, это установление перемирия. Потому что на самом деле война не нужна никому из жителей Донбасса, если так взять, да? кроме каких-то откровенных негодяев, которые ничем другим жить не могут. Да? Но мы говорим о, о жителях. Да? Вот. А насчет э, принципа определения самоуправления можно говорить, а как это осуществить? Как осуществить, чтобы это было самоуправление? Как осуществить, чтобы люди могли осуществить свои права там, хотя там прав нет? Ведь посмотрите, есть определенная прослойка активных граждан Донбасса, которые изначально выступали за присоединение к Украине и сейчас выступают. К России, них, да, вы к России, да. Есть господа Лягин, Пургин. Проанализируйте их выступления. Да, они говорят о том, что они хотели бы получить автономию, либо говорили автономия, а потом независимость, присоединение к России. Они говорили о победе на военном фронте, они говорили о денежной реформе какой-то. Ни разу они не говорили о правах человека. Ни разу. То есть их это совершенно не заботит. Ну, я, конечно, смотрю Прав... да людей в донецку я их слухає, от этих так званых лидеров, <coughs> их підтримує. І не ходить з очима опущеними, а вітає бойовиків із зброєю. Так, да, є чому? Є, конечно. Є определяння. Я Як багато части... цих людей просто за говорить ну, я відчуттям. не знаю, як зараз. не я можу говорити про те, як я це було тоді, коли я виїжджав. Чи це потому, бойовики, які вони, ви поймите, виключно з я... Росії, чи це люди, які прийшли в ополчення з місцевих людей? Конечно, очень много людей приходило в ополчення. По разним причинам, по економічним, по. У людей не было работы и каких-то источников дохода, а там платили. И люди брали кредиты, надеялись их, надеялись их не отдавать. То есть очень много различных причин было. Кто-то просто потому, что наши парни пошли, ну вот сосед пошел, и, ну это правильно, да? Хорошие пацаны пошли на баррикады, почему бы мне не пойти? Вот. Я знаю людей, которые, у которых не было 2-3 месяца заработка, они пошли на баррикаду, их там убили лично знаю людей. Вот. Но есть люди, которые действительно, я знаю личного знакомого и довольно близкого, который всегда был настроен против украинского государства. Причем не как-то агрессивно, да, Принципиально. Он считал, что это неправильно. Он считал, что нужно жить в Советском Союзе, при том, что родственники у него живут за границей. Каждый человек имеет право на свою ну, точку да, зрения. и вы с ним она недавно? Он ну, якось, я последний раз общался с ним неделю-две назад. У него система ценностей не поменялась. Наверное, на том же тлеще мы сейчас бачим у Донецке. Понимаете как? Вот это вот то, что там происходит, очень сильно заставляет людей массово закрывать глаза на часть происходящего. Просто потому что психологически, там, находясь там, очень трудно принять вот эту безысходность. Человек хочет надеяться, что у него есть какое-то будущее. И он на подсознательном уровне пытается не обращать внимания, забыть. понизить статус якихось негативних вещей, больовий поріг зеніз yeah. розвиток цього, Оксан, ну ви спілкуєтесь з людьми, які зараз там є. Ну там як людям живеться, тобто починає починаючи від роботи, навчання, ведення бізнесу. До зимы нужно готовиться. опаливальный сезон начнется или нет? А, значит, начнется ли отопительный сезон, еще ДНР никому не доложила. Люди, естественно, этого не знают. По поводу того, как живется, очень тяжело живется, конечно. Все зависит от того, где ты находишься. В Донецке людям живется еще легче. В Горловке это уже сложнейшая гуманитарная катастрофа, где люди голодают где люди умирают от голода, старики, инвалиды, вот те, кто не может позаботиться о себе сам. Не только от ранений. А структуры не працюют? Ничего социального не... забезпечения? С -с -с структуры социального обеспечения выехали с мест найперш, а, это уже как бы, вообще даже вопросов а, не, не встает, работают ли службы соцзащиты. Встает вопрос, где взять деньги, потому что наличных денег нет. А, карты установленные ограничения, там минимальная сумма покупки в тех магазинах, где они принимают, где принимают карты, то есть человек не может прийти и купить буханку хлеба, Но если у него мало денег, он должен прийти и совершить покупку на 50, на 100 гривен не менее, иначе у него не примут карту. То есть очень много вещей, которые ну, людей приводят в состояние полнейшей депрессии. Работа, люди сейчас массово начали возвращаться. В Донецьк, в другие города, котрий стріляють, та дуже э, падбізасходність. То переселенці везре спочатку виїхали. Їх Десятки дається тисяч. разом з кримчаними за останніми дами 300 тисяч. То Значит, значительная часть их уже за да вашими данными больше. повернулась. Нет, незначительная часть, но десятки тысяч людей сейчас вернулись обратно. Мотив. И вот город... вы рассказываете что ну, очень важно выжить. Там. Мотивы для людей, чему? Я вы вам повертаете? скажу, я общаюсь с этими людьми каждый день, с десятками людей, с которых я уговариваю не ехать обратно. Мотив только один. Они устали. Они устали от отсутствия перспектив, от того, что трудно найти работу, трудно найти жилье. И на те деньги, на которые они могли жить в Донецке там, или в других городах, в своих квартирах, здесь они выжить не могут. И все конечно, идет зима, и они понимают, что надеяться, что кто-то там принесет им теплую кортку, а, найти квартиру по адекватной стоимости. Ведь города не резиновые, вы подумайте, вы говорите 300 тысяч, это очень задержанные цифры. А, регистрируется официально так. четверть переселенцев, не больше. И эти данные уже подтверждает ООН. А, уехало порядка миллиона человек. Уїхала в Україну. В Україну. В Україну. Мільйон це ми беремо весь Донбас, так? Якщо mm? говорити yeah. да? ну, Донбас, Донбас. Да. Донецька, Луганська область. Де їм цьому мільйону і від Україна... держави уваги ну, нуль чи там трошки більше. От є заява уповноважного президента Ірини Геращенко про те, що сім'ям будуть нараховувати якусь допомогу на оренду житла, здається, по 800 гривень на людину. Вот сейчас, вот, что, что реально держава дает переселенцам Вы занимаетесь э, Обязательно. Проблемами? Занимаемся и пытаемся сейчас, работаем сейчас исключительно в исключительном направлении, э, найти точки соприкосновения с государственными институтами, потому что волонтерскими усилиями можно было закрыть дырки, решить проблемы летом. Когда люди уже понимают, что они остаются на годы, Нужно решать проблемы глобально, нужны системные государственные программы долгосрочные, что делать с переселенцами. Переселенцы готовы в этом участвовать. Мы говорим на всех уровнях, что мы среди нас очень большое количество высокоинтеллектуальных людей, которые готовы разрабатывать бизнес проекты, социальные проекты. Мы готовы их реализовывать. Мы готовы создавать рабочие места не только для себя. Мы готовы создавать рабочие места для всех и прочих жителей Украины в тех городах, в которые мы переезжаем. Цього цим людям треба якось самоорганізуватися, чи їх мають організувати, і ті люди ми вже само, самоорганізуємося. Самоорганізуємо. Але і якась призываем. структура, от, припустимо, да, структура, яка опікується проблемами окупованого Криму. А, чи потрібна така структура, яка опікуватиметься проблемами конечно, переселенців конечно. людей, які можливо назавжди покинули Донбас. Ми намагаємося донести останні неділі, коли вийшов закон о Ріміном статусі і Вріміном? режиме э, осуществления э, самоуправления на этих территориях. И все мы поняли, все. То есть ну, кто-то понимал, раньше большая часть не понимала, что люди останутся и не смогут уехать. Когда все поняли, мы пытаемся донести то, что государство должно образовать структурные подразделения в центральных органах власти, потому что местные власти на местах свои, по своим возможностям каким-то образом помогают переселенцам. И по ну, ну, скажем так, наших детей всех определили в, школе, в школы в Киеве, да. в других городах. Наших детей всех, всех взяли в садик, хотя киевляне, например, не все обеспечены. – Наибольшая на проблема садик. это житло все-таки, да? Проблема номер один. Самая работа. большая проблема это перспектива человека. Человек может пожить какое-то время во временном жилье. Но он должен понимать, что у него есть перспектива через полгода, через год иметь возможность. получить жильё, заработать его и возможность получить достойную ему в его квалификацию работу. Ну, хтось скаже, перспектива це та сама обіцянка. Тобто по обіцяті ж можна все що завгодно. Як під... перспектива? Цю перспектива. Нам нужно дать ту удочку, на которой мы поймаем рыбу, та? Да? То есть у нас есть в нашем составе люди, которые могут организовывать производственные процессы, которые могут организовывать экономические проекты, и нам нужно их дать, дать государственную поддержку. И тогда мы внутри себя определим этот порядок благодаря государственной поддержке, благодаря тем инвесторам, которые в принципе есть, но без госпрограммы не дадут ни копейки. Вот, в том числе и международные, и внутренние. Вот. И мы сами увидим эту перспективу, мы сами построим будущее себе. Мы сами можем э, отстроить какие-то. Регіони внутрі України, які теж не отримують розвиття, і совмісно з жителями цих регіонів э, поселения, поселення, какие-то промышленные підприємства. У нас є наробітки, просто це ми ви, не можемо поки їх донести. Це, це ви тільки такі скептики, що будь-якого сценарію, э, який би витягнув Донбас, по перше, з війни, по-друге, ну, сцементував би там мир. и помирив между собой людей протягом какого-то времени с помощью рішень, решений в том числе и можливий я... Этот сценарий можливий или нет? я, наверное, неправильно о -о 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 сформулировала свои мысли что привела вас к тому, что я скептик нет, я совершенно не скептик я, наоборот, прагматик и я говорю, что если мы этого хотим реально мы все, вся Украина в том числе и власть мы должны в этом направлении работать а что треба сделать? Вот видите, есть мирный план. Да? Кто-то, мабуть, не хочет его реализации. Поэтому первый пункт не выполняется. Режима прекращения огня нет. Я бы, вот, наверное, в отношении мирного плана, как он подается нам всем, наверное, я скептик. Я не скептик, что можно договориться о мире. А я кем? скептик в отношении того, подождите, так. сейчас я сформулирую мысль, в отношении того, что есть вообще какой-то мирный план не для Запада, чтобы показать, какие мы миролюбивые, а не для граждан своей страны, чтобы показать, вот мы их отделили и все теперь у нас все хорошо, мы можем играться в предвыборную кампанию. Доброе, так, спокойно. Оксана, скажите про ТТ часто же спекулируют на том, там Донбас не чую, там голос не... Это ж там. Да, Нет. это ж там, да. Ну так давайте послушаем, вот что люди думают, что им нужно для того, чтобы они сами там начали у себя наводить порядок. Вот кому нужен режим особого регион особо, с особым статусом, это освобожденные территории в Донецкой и Луганской области. Это... Э, та часть территории, которая официально освобождена, но нужно еще вести борьбу за головы людей для того, чтобы эта зона напряженности перестала быть зоной напряженности. Все свои расслабленности, своей морфностью, своим равнодушием, все мы в Украине привели к тому, что эта ситуация вылилась вот в такую войну. И сейчас, уже используя наш опыт, используя ошибки, которые были допущены ранее, когда политикам дозволялось совершенно спокойно делить людей там на Запад и на Восток. Вот сейчас нужно вести борьбу за тех жителей, которые находятся на освобожденной территории. К ним должны приезжать. Государственные институты, для них должны в первую очередь инвестиционные программы создаваться. Люди должны видеть, что государство вообще как-то от. Прекрасное э, украинское слово. То есть, фактически, пилотный проект. Люди за буферную зону будут думать, а еще вот тут не бывает. Как сейчас починают жить А У нас, все... да. а у нас люди, сводится к тому, держава. что кто-то привез сосиски, это все показало, а те люди, которые там находятся, у которых впереди долгие годы восстановления, они вообще не понимают, что происходит. Но сосиски съели, хорошо, не нужны сосиски. Нужно показывать, нужно делать программы обмена, нужно делать социальные проекты очень серьезные. Я смотрю на телевизор в телевизор и вижу постоянно социальные ролики наших воинов. Очень классные, очень красивые, профессионально сделаны. Где такие же ролики в отношении людей на освобожденных территориях? Человек, основное право человека это жить с достоинством. Это первое право человека. Вот и человеку нужно вернуть достоинство, если он его утратил. Дякую, Геннадий я хотел сказать, что главную борьбу нужно вести за умы людей. И Оксана сказала про людей на освобожденных территориях. Я хочу сказать, что люди на оккупированных территориях, на тех территориях, которые называют себя сейчас Донецкой Народной Республикой, они также нуждаются в заботе нашего государства в том, чтобы понимаете, какие форме Да. Смотрите. Да. Вот если взять Минские договоренности, то там Участвовала ОБСЕ да, в этих договоренностях, участвовала Украина как государство в лице бывшего президента, участвовала Россия в лице своего посла в Украине, и там присутствовали люди от от террористов, да, то есть от тех, которые одестворяют собой Донецкую Народную Республику. Почему не происходит диалог? между... То есть почему нигде не присутствуют люди проукраинские, которые оттуда выехали? Понятно, что те люди проукраинские, которые там многие остались, они, естественно, не могут, они даже по телефону боятся общаться. Вот, но... уех... ну, конечно, то есть еще одну сторону требует ввести в формат консультации. В чем перерыва? проблема? Да? То есть, есть принят мирный план, который состоит в том числе из э, режима территории, которая находится под властью ДНР. Вот. Он э, составлен под, с участием властных структур. Європи Росії, України і сучаснім під влиянням тих людей, які підняли в руки аружі воюють проти України. Почому ні при розробці ні, ні образом треба не люди? нікої да, да. позиції пропозиції людей, які би хотіли жити в Україні, Конечно. і можливо мати не так багато повноважень, як зараз там може комусь здатися? Судьба Донбасу решаться с участием всіх. слоев населения э, Дякую. И теперь очень э, коротко, Оксана. есть проблемы ставлення до переселенцев? Конечно. Right? Э, на тех местах, где они сейчас перебувають. Конечно. Что для этого треба делать? Ну, сами переселенцы частково винні в том, или нет? Ну, своей ну, поведенкой, может быть, Смотрите, я скажу так, говорю это постоянно, когда я слышу какой-то негатив в отношении переселенцев, кто-то где-то нахамил, я говорю, говорю, Выйдите к себе во двор и посмотрите. Люди разные. Естественно, переселенцы тоже разные люди. Есть среди переселенцев хамы, наглецы, бездельники. А есть очень много трудолюбивых людей, которые хотят работать, жить в Украине и изучать украинский язык, разговаривать, свободно общаться на украинском языке, любить свою страну. Поэтому здесь большую роль играют СМИ. Когда выдергивается какой-то случай, он тиражируется по всем каналам, и э, кто-то с кем-то подрался, и этот негативный образ переселенца тут же трансформируется на всех абсолютно. Ну, то, -то не тоже типовое, как а, и поведение переселенца? Нет, есть, есть, есть не огромное количество людей, которые готовы помогать, и им за это благодарны. Дякую, слава Богу. Завершаем. На позитивнее хотелось бы ноте. Президент сейчас начал общаться с прессой, была пресс-конференция. Вот, пожалуйста, запытание, прохание, вымога до влады в особи Петра Порошенко Геннадию. Конкретный крок, чьи дии? Хотелось бы, чтобы президент и администрация обратили внимание на нужды жителей Донбасса напрямую. Потому что до сих пор центральные органы власти все эти месяцы, пока мы здесь находимся, они закрылись от нас волонтерами, как такой прокладкой. Вот при президенте есть, был образован комитет волонтерских организаций. Эти волонтерские организации занимаются переселенцами. Но администрация президента напрямую переселенцами не занимается никоим образом. А это сотни тысяч людей. Поэтому хотелось бы, чтобы центральные органы власти, в первую очередь президента и его администрация, А віліс нами діалог напряму неопосередовано, тому що волонтери це это... ну не виповняють їм огромне спасія. Они виконують свою роль. Но це не то, що зараз нужно. Дякую вам, Геннадій Кобзар, Оксана Єрмішина. Це була програма про головне. Ми говорили про життя Донецька у час так званого перемир'я і ставлення його мешканців до мирних ініціатив президента України. Побачимось на все добре.